Дамы и господа, сегодня Саша отсутствует, и вместо Саши Саша. Мы в Одессе, мы на море. Солнце, жара, песок. Нет. Ни солнца, ни жара, ни песка, море. Я даже море могу потрогать. Почти ты трогаешь трубу. Мы кушаем. Музыкальная пауза. Это меню? Наслаждаемся. Я даже вылезу на балкон. Нет, дура, на балкон не Это что ж такое? Еле ты печенье давишь, идиот!